и набирать новых. Механизм оставить экономической службы на сегодняшний день, к сожалению, связан с деньгами. Как уже говорил Виктор Михайлович, очень много отцов, многодетных семей, которые надо кормить эти семьи. Это социальный аспект. Но у нас очень много людей, патриотов, которые хотят воевать. Мы говорили о некоторых позициях, Мы одна экспедиция мы меняли 90 батальон это киборги, те самые киборги, которые выходили с аэропорта под аэропорт хочешь? аэропорт на наших позициях в полтора километра сейчас люди там у нас целая рота стоит и обороняет этот рубеж тут, вот этих боевых ребят меняли наши ребята я вам скажу по разговору тех ребят которые воевали в аэропорту они оценку нашим парням дали отличную мы задачу свою выполняем на сегодняшний день. Вопрос оставить этих людей. Кто нам нужен? На сегодняшний день нам нужны водители всех категорий, которые есть. Категории А, В, В, всех категорий. С, Д, Е. Военнослужащие, которые проходили службу на посадах и закончили учебные заведения. Механика водителей ДЛБ. Механика водителей ВТР механик проводители БМП. У нас на сегодняшний день все секреты технических данных я не буду рассказывать в нашей части. Но у нас есть практически все вооружение и техника, начиная от мотоцикла, заканчивая беспилотными самолетами. Я огромный сказал, что самолет. Ну, беспилотный летательный аппарат. Да, и не один, а целый два, который выполняет. У нас необходимость есть в артиллеристах у нас есть подразделение артиллерии. Это и минометчики, и два эстрема, артиллерия самоходная, минометная Васильки, 122 мм. Люди, которые прошли службу, имеют определенный босс. Естественно, сейчас акцент делается на людей, это первый, третий волны мобилизации. Очень много людей с той волны пострадало психологически. Многие сейчас уже их и нет, многие находятся в больницах ранеными. Но...